А ты уже догадался, что это? Премиум упаковка делается в Греции По традиционным технологиям уже более века. Да, это то самое живое фермерское оливковое масло из Греции. Сделал его именно тот фермер, который на упаковке. Бутылка из итальянского стекла. Само масло мягкое и с травянистым вкусом, и с легкой сладостью. Идеально сбалансированное, без ярко выраженной горчинки. Идеально подойдет к любому блюду. В производстве используют только холодный отжим. Масло не фильтруется, не смешивается и не корректируется. Оливки отжимаются в течение суток после сбора. В каждой бутылке сырье исключительно из одного урожая, одного места и одного поставщика. Сочетание вкуса и пользы, которое обязательно нужно попробовать.